Добрый день, механизаторы и кто? Регулировщики, да? Привет. Вот делаем трактор 892 МТЗ. Здесь передок, как видите, балочный. Делали коробку и мост. Вот меняли валк, вот этот выкинули. Вот был сломан зуб. И был стук на пониженных. Когда вот стук на пониженных, чтобы знали, или TA6, или этот зуб сломан. Первичный вал меняли. И делали аппаратуру в молдавской стране, село, город, как говорит, Фалешты. Фалешты, да, брату? И вот сделали аппаратуру. Это аппаратура чешская. Форсунки были, вода попала. Аппаратура вроде так, как говорят, прошла еще. И вот сейчас залили нигрол, будем ставить крышку. И будем пробовать завести. Как работает наш 892 МТЗ. МЗ-8. МТЗ-8. Да. Сокращенно. Правда, в кабине еще есть чуть работы. Ну, сейчас мы это сделаем. Все. И вперед, как говорится. Вот раздатка там у нас новую ставили. Просит, чтобы мы посмотрели заодно клапана. Хай ставь, Виталий, крышку коробки. Масс солидолом, прокладку. Сейчас поставь. Отсюда его. Мы делаем этот трактор гор село Реча. Вот если клапана, не клапана, а форсунки, распылители становятся синие, что вы знали, непорядок с клапанами или зажигание. Это первая причина. Сейчас мы проверим клапана, может они зажаты у них. Плохо они работают что-то. И посмотрим, как заработает. Сразу вам, если не забудем, конечно, покажем. Так, Виталик? Да. И вот такой. Вот такой трактор. Противовес имеет. Все как надо.
трактор после ремонта. Вот делали промежутку и коробку. Работает нормально. Вот такой ремонт. Делали то, что сейчас трактор мы делаем, вам показываю, как работает. Все, пока вам, ребята, до свидания, до встречи.